Костер 40. Что это такое? Это поминальный костер. Это костер благодарности предкам. Это священное священнодействие. На Руси было понятие 40, как отпускание всего. Ну, это поминать предков, благодарности предкам, я уже сказала. Это ритуал. Поехали. Сейчас мы все замолкаем, поджигаем костер. Он состоит из 40 палок, и внутри то, что хотите отпускать. Вот теперь поджигай. Теперь у вас должно быть что-то, что кормить костер. Мы сейчас будем кормить костер. Для чего? Вот он у нас загорелся. Мы сначала его осветляем. Ну, знаете, как все игрушки. Не нужно упаковку вырастить. Внутрь, вон туда. Девочки, ну, давай. Наташа там что-то берет. Девочки. Вот теперь мысленно встаньте в круг. Все, суета закончилась, ну? Встаньте в круг. Ручки в разные стороны. Ну покормите сначала, как благодарность. К сердцу прижимаем зернышки. Благодарим всех предков рода, всех существ и кладем в костер. Теперь встали в круг. Можно мысленно вот так ручки в разные стороны. В правую сторону, прямо из сердца, посылаем любовь, благодарность тем существам, которые стоят в круге. И с левой стороны принимаем. Просто мы замыкаем круг. Теперь перешагивая мысленно через костер. Очищение, отпускание старых программ, всех смертных энергий, очищение всех тел. Теперь призываем мамин род. И приглашаем их перешагнуть через костер, всех духов предков. Да, они будут исчезать, они перешагивают и уходят на трансформацию, на очищение. Благодарим их за поддержку, за любовь, посылаем им любовь. Теперь призываем папин род. Всех духов, предков папиного рода. И приглашаем перешагнуть через священный костер.
для трансформации, для очищения. Теперь призываем мужа, жену, род, партнера, род или отца ваших детей. Бывает два, значит сразу, может и два рода. И приглашаем их перешагнуть через костер для трансформации, отпускания и очищения. Всех тех, кто смотрит этот фильм, вы встаете в круг и также призываете рода. Благодарите всех предков рода, хранителей рода. И приглашаете их перешагнуть через костер для очищения, для трансформации, для принятия нового времени. Лето заканчивается. 21 число скоро. 21 сентября. И мы подводим итоги прошлого времени. Оглядывайтесь в прошлое целый год. И отпустите то, что вам не нравится. Примите благодарно то, что дал вам этот год. Отпускаем, сжигая. Костер горит, сжигается. Он должен догореть до конца. Вы вспоминаете и очищаете. Не меня, костер.
Поднимайте мысленно глаза вверх и поблагодарите всех существ, хранителей ваших родов, все силы, которые берегли вас, вели вас в этом году. Вообще Угария считала, что 21 сентября уходят боги на отдых. Называется период темного времени. И это происходит до 21 декабря, когда зарождается новое солнце. Мы благодарим и прощаемся со всеми. Пока у нас костер горит, пожелайте этому миру разума, доброты, милосердия. Чтобы эти все сущности, которые управляют людьми, сгорали в этом костре. Амбиции, раздоры, непонимание сгорают в этом костре. Все то, что приводит к войнам и разделению. Практически костер сгорел. Это две палки, которые вне костра были, они тоже горят, поэтому это уже все. Костер сгорел. Он у нас не завалился, не упал, гармонично стоял. В правую сторону рукой и сердца посылаем любовь и благодарность тем существам, которые стояли с вами в кругу. И кто мысленно приходит, то есть через фильм к нам в круг. И принимаем эту благодарность за то, что мы тут. Мы сделали этот костер. Поблагодарите себя, любимых. Намасте. Все, можешь.